Всем привет! У нас на улице снежок идет, а у нас сегодня опять небольшое застолье. Сегодня у папки день рождения. Наш именинник идет. Привет! С днем рождения! Че, ты мамку там ждешь, что ли? Там Руслан вроде порубил с той стороны, нет? Ну давайте, заходите. Ну все, именинник, садись за стол. А вон нога горчица. Вот мы собрались в небольшой компании. Сейчас папку поздравить с днем рождения. От всего нашего великого народа, чтобы все задумать. Здравствуйте, Василий. Это Владимир Владимирович Путин. Мой секретарь сообщил мне, что именно у вас сегодня день рождения. Вы что, не знали? По такому поводу я решил позвонить вам лично. Хотелось бы искренне пожелать вам в этот день от себя и от всего нашего великого народа, чтобы все задуманное вами свершилось. Чтобы вас ценили и уважали везде, где бы вы ни находились. Пусть счастье всегда улыбается вам и вашим близким. Крепкого вам здоровья и достойного вознаграждения за труд. И, конечно же, удачи. Она тоже всем нам порой необходима. С днем рождения! С днем рождения! Ну все. Путин поздравил. Самое главное здоровье, здоровье, здоровье. Чтобы ты всегда оставался, пап, Давай, чтобы ты всегда оставался такой же веселый, позитивный, активный, чтобы болезнь обходила тебя стороной. Мы тебя любим, ценим, уважаем. Дай Бог тебе здоровья. С днем рождения. Поздравляю тебя с днем рождения. Спасибо. Желаю тебе крепкого здоровья, счастья. Здоровья будет Еще и будет. живи долго. Умереть так вместе. Нет, еще. Будь хорошим. Еще рано, Еще в рано. одном гробу Ну спать. давайте, с днем рождения. С днем рождения. Посидели, папкино день рождения немножечко отметили. У нас вон снег идет. И решили съездить на площадь и на горку покататься с детьми. Все, мы поехали. Вон машину как замело. Олешечка, крабл, большой. Оделись потеплее. Да, Руслан Раисович? Потому что там прям снег метет. Так не холодно, снег метет. Приехали мы на площадь. Снег метет, пипец. Показывают, так что ездить. Да. Погода, конечно, не для гулянок на улице. Ой, сейчас я тушь. Короче, вообще пипец. Зачем я красилась? Потому что на улице прям метет. Я, короче, Я замерзла. реснички, кончики покрасила белой тушью. Не надо было, они и так все у меня в снегу. А ты и так сейчас себя Глеб, давай. Она в этот раз что-то быстрее. Че, все, поехали туда? Все, мы поехали в Парк Победы. Огоньки какие у нас красивые. Снег идет какой противный, прям в лицо. Все, поехали. Приехали мы в Парк Победы. Здесь вон какая большая горка.
Че, давайте. Глеб, я не поеду. Че, вы трусы, что ли? Я лучше пусть буду. Руслан, давай покажи им пример. Ладно. Здесь он у нас Сколько, давай ты покажешь. ступеньки, можно подниматься обратно. Вон сколько народу. Пример. Ой, видишь, ничего страшного, Ангелин. Руслан, не надо сама. Ангелин, давай шустрее, у меня рука мерзнет. Ангелин, у меня рука замерзла. Ё-моё, все, я не могу держать телефон. А я еще плюсом спиной поехал. Давай, ехай. Ой, не надо толкать. Я сама. Не надо, Глеб. Смотри сюда. Ну все, езжай давай. Да этот держи сзади. Руслан тоже решился прокатиться. Глеб, толкай его. А он может подлететь. Не, не подлетит. Он дальше улетит. Он так держится? Ты видел, он как будто чуть не шваркнулся. Уехал. Да он дальше всех, да? А потому что он тяжелее всех. Короче, видите, как у нас погода, как метет. А что вы тут вокруг находитесь? Речка? Здесь озеро. Да, я помню, когда мы сегодня. Ленка пошла на другую горку. Здесь покруче. Прямо она повыше и прям такая крутая с трамплинами. Давай, Дач. Держись. Куда угодно, только я не забыл. Я могу забыть. Да вообще без проблем. Громада, видишь? Проблема. Ой, А не. помягче. Здесь кочек. Смотрите, какой снег. Максим, Рома, в машину, пойдем. Глеба, Я Руслан. Реснички у него беленькие. Все в снегу. Ничего себе, Ангелина отъехала. Ангелина почти все озеро проехала. Ладно, все, больше снимать не буду, потому что рука мерзнет, ветер сильный. Все, всем пока. Всех еще с наступившим Новым годом.